Мы сейчас сделаем одну простую вещь. Простую в том смысле, что не надо будет делать какие-то конкретные техники, но зато она сейчас как бы соединит все, что мы делали сегодня. Это самое простое подходящее упражнение к сайнда. Сайнда — это свободные атаки. Но мы делать их будем медленно, разделение по ведущему. То есть атакует один, делает только ходы с атаками до тех пор, пока не попадет. Делает вот примерно так. Значит, один защищается. Как угодно. Защищается без контратак. То есть он просто закрывается, парирует как-то, подставляет, как-то запирает, как-то пропускает мимо. Ну, то есть использует какие-то защиты. Я делаю вот что. Выбросил руку, начинаю наводить, атакую. Начинаю наводить, атакую. То есть вот примерно, чтобы была пауза между действиями. Не подряд сразу непонятно что, а именно вот раз, два, три, четыре. Попал. Все. Попал, теперь моя очередь. Я защищаюсь, он делает то же самое. Ну, давай. Здесь смысл сайнда — сайншоу, самое простое, такое наглядное. В сайншоу мы делаем все вот так. А здесь наоборот, мы оторвались, атаковали, оторвались, атаковали. То есть все время должен быть от точки разрыва, потому что мы тренируем, собственно, наведение моста и вход с атакой. Делать несколько атак. Тот, кто прикоснулся, попал условно, или только мягенько, пожалуйста, не бейте сильно. Он начинает защищаться. Второй, соответственно, то же самое. По залу сильно не бегайте, примерно на одном месте, но шагами.